Уходи скорее. Ужас ждет в этом тумане. Многие пошли в темную долину. Но любая отвага бессильна против врага, что путь стережет. Близ бездны гигантов, во мгле предрассветной, мы шли и не ждали засады имперцев. Там мы приняли бой, щиты стеною сомкнули. Забрезжил утренний свет, и легион дрогнул. Но я так и не знаю, принес ли победу рассвет. Быстрой стрелою я прибыл в Совнгард. Я не знаю, но никто сквозь него не прошел. Алдуин в его ненасытном голоде охотится на души, заплутавшие в этой мглистой долине. Ты можешь провести меня к чертогу Шора, который давно уже ждет и зовет нас? Я ясно видел его, когда впервые пошел по этому пути. Боль и страх ушли прочь, будто сон и видение манило. Чертог Шора, он мерцал за темной долиной, но надежда потухла в глубоком тумане, и взор мой затмился. Я утратил путь и брожу без цели. Торопись! Не дай Алдуину лишить тебя жизни! Отнеси в зал Шора весть о нашей судьбе! Я постараюсь держаться за тобой. Быстрее, пока этот туман не затянул меня снова в сети пожирателя мира. Нет спасения. Отвага бессильна. Жизни я бесчетно врагов погубил. Бесстрашен был. И спасен от врага, что живет в этой близкой долине. Берегись. Пожиратель мира ждет в тумане. Поворачивай обратно, пока он не нашел тебя. Что привело странника в Совнгард, душ пристанище, достойным мертвым Шора в дар? Судьбоносное дело. Многие рвались сразиться с червем, когда он впервые поставил на души силки на пороге Совнгарда. Но Шор удержал наш гневный порыв. Возможно, премудрый прозрел твой удел. Я Цун, Тан и щитоносец Шора. Поставил он меня стеречь мост Китовой Кости и испытывать все души, припровожденные геройски встреченную смертью, сюда, в чертоге Шора. Кого сочту достойными вступить в круг чести, там привечают радостно. Не тень ты, что обычно здесь проходят, но живая душа, что осмелилась вступить на земли мертвых. По какому праву ты хочешь войти? Давно я не видел героя драконьей крови, ведомого судьбой. Живой или мертвый, по завету Шора, никто не пройдет по этому мосту, пока я не оценю его воинскую удаль и не сочту достойным.
пожаловать, Девакин. Никто не входил в эту дверь с тех пор, как Алдуин поставил тут свой капкан для душ. По воле Шора мы вложили клинки в ножны и не пошли в долину темной мглы. Но трое ждут твоего знака, чтобы обрушить свой гнев на злобного недруга. Гормлейд — бесстрашная, преданная битве. Хакон — благородный, с тяжелой рукой. Фелдир — старый, провидец мрачный. Наконец-то! Теперь мы сможем покончить с Алдуином. Скажи только слово, и мы с легкими сердцами пойдем и сразим червя, где бы он ни был. Стойте, друзья! Давайте посоветуемся, прежде чем слепо бросаться в бой. Туман Алдуина не просто ловушка. Это теневая мгла, его щит и плащ. Но собрав четыре голоса, нашу общую доблесть, мы сможем развеять туман и вызвать его на бой. Фелдир мудр, трусливый пожиратель мира боится тебя, Девакин. Мы должны разогнать его туман, кричать вместе, а затем обнажить клинки в отчаянной битве с чернокрылым врагом. Ой, друзья мои, пусть поля гудят от боевых кличей, от нашей нерушимой воли! Тебя ныне смотрит Шор. Спроси Алдуин. Разорвусь. Мы не сможем биться с врагом в тумане. Чистое небо! Объединим наши крики! Крепитесь! Сила его угасает! Еще раз, и мощь его будет сломлена! Еще один раз, и пожиратель мира не уйдет от нас! Yeah.
когда дни твои завершатся, я, быть может, вновь радостно приветствую тебя и позову на пиршество. Слава Богу! Славьте его великой славой! Когда захочешь воссоединиться с живыми, только скажи, и я отправлю тебя обратно. Возвращайся в Нирн с даром повелителя моего Шора, криком, который в час нужды призовет тебе на помощь героя Совангарда. Сурут Фурканоран. Шел прежде всех и всегда был. Конечно, Алдуин Уалан-Дани, я не стал бы помогать тебе, если бы думал иначе. Да, необходимо было действовать. Алдуин улетел далеко с пути праведного в полог. Гордыня и опьянение от власти. Но я не радуюсь его падению. Зутирас Аст-Охма. Он некогда был мне братом. Этот мир никогда не будет прежним. Возможно. По крайней мере, он продолжит свое существование. Грик Лос-Лейн. И, как я слышал от тебя, следующему миру придется позаботиться о себе самому. Фульнилос. Даже я не могу заглянуть за конец времен. Но я отвлекся. Кросис. Целос Митфадон. Старому Дова так легко впасть в меланхолию. Твоя победа велика, Сарот Кронгра. Она прокатится эхом по векам этого мира и отзовется в сердцах тех, кому дано видеть. Это твой триумф, Довокин. Но это не последнее, что ты запишешь на потоках